декабря 70 лет назад наш любимый город черкасса был освобожден от немецких захватчиков это очень трогательно это по-своему это огромная победа как и любая победа но мне кажется все-таки что победа наших воинов она настолько значительна и мы с удовольствием приняли участие в этом празднике вот и сегодняшний концерт мы посвящаем всем нашим черкащанам. Хор пел э, военные песни э, и я спела песню мартынова «Валада о матери это такое произведение посещается матерям где отголоски войны и до сих пор еще они есть 30 лет ждала своего сына и продолжала ждать наверное до конца жизни своей. Задниц не, а вестины нет и нет, но она все продолжает ждать. очень трогательно было. Даже молодежь как-то все плакали, прониклись. А на самом деле это, это есть такое на земле. И это надо помнить. Это надо обязательно помнить.